В общем, я продолжу свое повествование. Вот так. Нереальный заказ. В общем, как это все работает? То есть получается, что все, что сейчас в мире происходит, это все-таки происходит, можно сравнить с игрой в шахматы. Была вот известная книжка «Игра в бисер» Гессе. То есть мне научный руководитель все рекомендовал ее прочитать. Я даже пытался ее начинать читать, но так и не прочитал. Ну, тоже там как раз тоже про какую-то игру шла речь. То есть вся наша жизнь игра. В данном случае меня вот что вот удивило за последнее время из того, что происходит, это саммит стран Африки. То есть вот реально удивило, потому что это какой-то такой результат какой-то вот этой вот большой политической работы. Много стран приехали к нам, со всеми состоялся там довольно-таки неплохой диалог. Надо еще понимать при этом, что это будет вложение, это вот как раз то, что сейчас происходит на мировой арене, вот опять же связи с Африкой, это все вложение в будущее, то есть в будущую структуру мировую, которая будет. Потому что страны Африки, они все, как бы то ни было, они, несмотря на своего... О, кстати, солнце заходит прямо на эти два дома, которые там вдалеке видны. Не буду увеличивать, слишком красивое пламя. Ну, в общем, вот этот саммит Африки, стран Африки в Москве, он показал такой хороший такой результат вот именно вот этой вот игры в шахматы глобальной. Того, что делало российское все-таки дипломатическое руководство. То есть, опять же, я говорю, что есть ястребы, а есть еще, вот, так сказать, дипломатическая часть. Дипломатическая часть, которая вот как бы в данном случае ее результат очень, очень хороший, позитивный результат, на самом-то деле. Я думаю, на Западе должны это как-то осознать и оценить, потому что, ну, там он еще и этот фейерверк, ничего себе, ничего себе. Ну, в общем, как-то так.